Всем, с вами Оливей, и это уже вторая часть, как мы сегодня сидим заперти, без интернета, без всего. Да. Смотрите, что у нас сейчас вообще на улице творится. У нас вот такая вот перепертень. Такая вот. Это вообще капец. Вот такие лужища. Это просто капец. И везде уже сейчас включаем розетки. Софа уже как бы не боится грозы. Сейчас я пошла включать телевизор. Ну, мы как бы уже потихонечку включаем все. Все, включила. Так, все, бук. Так. Светильник. Что? Теперь тут стоит? Да. Вот. Теперь мы уже как бы не боимся с Машей. Мы уже не боимся. Вон, Софа мой кроссовок ест. Смотрите. Фак! Да блин, да ты чё? Фу! Шарафу! Такие у нас все разбросано. Молодец, молодец. Умничка. Молодец, Софа. Так, теперь надо все убрать. Так. Все, я убрала. Что? Вот ты... Вот. Wi-Fi включился? Не знаю. Смотри, давай. iPhone 4S. Это мой iPhone. Моя вчера iPhone 4S не держала его даже в собственных руках. Как? Вот так. Где? В костях. Вот на телефоне. Короче, мы ездили в гости вчера. Отойди, я не тебя. Отойди, я телефон-то дай. Я зеркало. Я Wi-Fi проверю. Проверяй. У меня Wi-Fi работает. Ай. Это капец. Вот так. О, так нормально. Так что все, с вами была Оливей. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх и пишите мне в комментариях. Я вас очень сильно всех люблю. Всем бай-бай.